Что хотелось бы сказать. Сергей Ильич сказал, что есть такой закон, да, и сейчас идет такая в Украине победная социальная громад. Оно и закон возник не сам по себе, и обедная громад возникла не само по себе. С 2015 -го года у нас в стране происходит так называемая реформа административного устройства. Сейчас у нас в стране около 11 тысяч ну, местных советов, городских, районных, сельских. Планируется по окончании реформы выйти на цифры примерно 1500-2000 местных советов. Проходит реформа дезориализации, так называемая, да, когда власть отдает свои полномочия на места от центра. Мы как областное подчинение, да, вот сразу скажу, у нас на Московск есть в области 13-го года областное подчинение. Да, у нас там своя Финансовая составляющая, свои полномочия. И есть вокруг множество сил, у которых намного меньше полномочий, намного меньше ресурсов. В процессе объединения и по методике, и по здравому смыслу, в принципе, как бы, объединение должно строиться вокруг территории, которая обладает максимальным ресурсом, скажем так. Мы как город Новоскос, мы ходят, ну, районный центр был, да, то есть логично, что любая громада, которая объединится вокруг нас, ей надо будет создавать и милицию, и пожарную охрану, и органы обеспечение, казначейство, медицинские заклады, ЦНАПы. У нас на Московске как бы все это есть. То есть мы просто совместно с ОБДНИСМЕМ будем нести солидарную ответственность, и будем солидарно финансировать все эти органы власти. Жители города Московска от объединения не потеряют абсолютно ничего. скажем так. Что мы приобретаем? Мы, как территория, да, уперли свои границы уже в, в межи района. У нас, посмотрите, на Шкутина Кореи, там, Бальнянская земля, сельский совет. Жители живут на Московской, земле района. У нас есть крестьянские земли, мы заходим, да, есть Майянский сельский совет. И в плане развития территории, в плане инвестиций, мы э, зажаты мы не можем развиваться, мы не можем известно инвестиций никаких там э, таких крупных проектов. Поэтому, э, еще раз говорю, в плане предоставления услуг, мы не теряем ничего, да, как бы, но все остается на ближнем уровне. В плане развития территории мы приобретаем, потому что любые инвесторы приходят. Сейчас есть целое э, множество э, и правительственных, и неправительственных организаций, которые предоставляют и грантовые программы, и, так сказать, и инвестиции, и правильно, их интересует что? Как можно больше территории, как можно больше количества людей, они приходят, и после что что засели дома, нет. То есть, ну, сейчас, в принципе, весь приоритет государственный построен на то, на выделение денег именно громада, потому что как бы, это укрепление, это улучшение качества, скажем так, предоставление услуг, поэтому на это все ориентировано. Что еще так вот э, у нас? То э, я сказал, по децентрализации. Допустим, там, ну, я возьму например, один краткий ну, ГАСК, да, условно так это сейчас на уровне области. По закону будет советная громада, но эти функции и получение дозвола скажем так, на строительство, и получение этих автор, эти классы позадачные обид, То есть мы уже будем решать, будет не сколько, несколько организаций, а будут решать именно территория громады. То есть не выгодно это выгодно, неудобно, удобно, конечно. То есть в плане всего, что мы приобретаем. Жители сел вокруг нас, скажем так, если они не по бюджету, а именно по орфу услугам да, по услугам, они тоже приобретают. То есть, я думаю, это взаимовыгодное сотрудничество, которое будет нам ну, как бы абсолютно выгодно. И как на Московской, как и ближайшим территориям, которые будут у нас здесь. Мосс, да? Ну, как бы, да. Так, по, бюджету, что мы будем помазать по бюджету? По Уважаемые присутствующие, я э, продолжу тему обсуждения этого вопроса, потому что на самом деле я считаю, что он очень важный, и сегодня как бы назрел тот момент, когда мы с вами в таком кругу должны сделать, ну, скажем так, первые шаги для его обсуждения. Первое, что бы я хотела сказать, что да, на самом деле в Украине создана вся законодательная база для проведения этого процесса. Есть изменения в бюджетном кодексе, которые касаются работы объединенных территориальных громад. Есть изменения в налоговом кодексе, которые также касаются работы в дальнейшем объединенных территориальных громад. Эти изменения в бюджетном и налоговом кодексе стали, скажем так, своеобразным стимулом для того, чтобы это объединение происходило на территории всей Украины. Но первое, что это такое? Введены новые размеры налогов. Мы с вами уже как город областного подчинения практически формируем свой бюджет в условиях нового налогового и бюджетного кодекса. Это дало нам возможность, как вы помните, на каждом отчете я говорю об этом, привлечь дополнительный финансовый ресурс под те вопросы, которые нам необходимо решить на нашей территории. Наш городской бюджет в связи с реформированием и децентрализацией финансов имеет прямые взаимоотношения с державным бюджетом. Это означает, что, как прописано в бюджетном до 25 декабря мы с вами имеем право утвердить свой бюджет на следующий год, не дожидаясь принятия решения об утверждении областного бюджета, сроком в том числе для принятия районного бюджета и так далее. То есть у нас появилась такая возможность начать новый бюджетный период, имея уже свою смету расходов на предстоящий год практически 25 декабря. Есть у нас возможность утвердить бюджет до 25-го, мы можем утвердить его и в октябре. То есть нам, для нас важно получить трансферные из государственного бюджета, которые появляются после второго чтения закона про державный бюджет на наступный рейд. И это нам дает с вами эту свободу. Это заключается в том, что... В период работы над бюджетными западами, над тем, что, какие объекты мы будем включать, обсудить эти возможности, что мы практически вот каждый год с вами делаем. Но и в этом году, и в прошлом году мы с вами обсуждали эти программы до того, как проводить сессию городского совета о принятии бюджета. Хочу сказать, что у нас появились новые полномочия, и, соответственно, важно то, что под эти полномочия появился финансовый ресурс. Если у нас сегодня есть работающий ЦНАП, то, соответственно, под него мы получили ресурс сначала для его создания, а теперь в виде дохода в местный бюджет получаем плату за надание административных послуг. И как бы там ни было, эта сумма в прошлом году превысила 2 миллиона гривен это та небольшая, ну скажем так, может быть, доля э -э, у этого вот примера, такой, который я вам могу много их привести, но в принципе это как бы один из таких ярких, то, чего у нас ранее не было. ну и третье, что касается законодательной базы, то что сказал Константин Николаевич, что у нас в городе создана полностью инфраструктура, которая обеспечит работу органа местного самоуправления, а объединенная территориальная громада таким органом по закону будет являться для выполнения своих собственных полномочий и делегированных полномочий. Делегированные полномочия это те, которые держава выполняет на своей территории. Это работа пенсионного фонда, это работа и территориальных центров, которые оказывают непосредственно услуги нашему Население. Это работа, опять же, и казначейства, это тех структур, которые как бы, касаются для обслуживания городского бюджета. Для территориальных объединенных громад законодательством также определены и так называемые стандарты для объединения. Но первое, объединенная новая громада должна быть спроможна. Должна быть спроможна. Это одно из самых главных условий. Если прочитать законодательство, то спроможная – это та громада, которая имеет местные источники наполнения бюджета, инфраструктуру и кадровые ресурсы. Эти все условия являются достаточными для того, чтобы она на своей территории, территориальная громада объединенная, на своей территории могла решать вопросы местного значения. Местного значения – в интересах тех жителей, которые будут проживать на территории объединенной громады. Второе условие – это обязательное условие объединенной громады не снизить уровень оказания административных услуг или не, не оказывать административные услуги ниже того уровня, который люди получали до объединения. То есть здесь должно появиться и расширение самого спектра оказываемых услуг, их качество, их своевременность, и их, скажем так, полнота. Ну, и третье, я бы сказала, опять же, для того, чтобы эти услуги оказывать, нужно иметь инфраструктуру, нужно иметь инфраструктурные объекты. Сегодня, что мы имеем? На сегодняшний день мы имеем по всей территории Украины, в том числе и Новомосковского региона, множество территориальных громад, потому что территориальная громады является громадой села, селаща и места, да, на району села, селища и места. У них есть, скажем так, кодексом бюджетным и налоговым определены налоги, определены размеры этих налогов, однако их крайне недостаточно для того, чтобы орган местного самоуправления на месте мог решать те вопросы, о которых я говорила. Содержать школу, планировать развитие своей территории содержать на территории, развивать свою инфраструктуру, принимать решения по муниципальной милиции, например, и ее утриманию, по обеспечению громадского правопорядка, по содержанию автотранспортных предприятий, которые будут оказывать транспортные услуги и так далее вот отсутствие собственных ресурсов не дает возможности, имея уже полномочия, как я сказала, этим маленьким громадам решать эти вопросы. Нам с вами, скажем так, несколько проще. Мы территориальная громада города областного подчинения, и все изменения законодательства, коснулись нас с вами в первую очередь. И еще раз повторяю, мы уже с вами третий год формируем свой бюджет в условиях нового законодательства. Это означает, что весь подоходный налог, который мы собираем на территории нашего города, в размере 60% остается у нас в распоряжении. И он является одним из источников, основных источников бюджета города Новомосковска. Для тех сел, которые с предложением рассмотреть вопрос и присоединиться к нам, они не получают ни единой копейки от подоходного налога, который собирают на своей территории. Согласно бюджетного кодекса, весь подоходный налог по этим территориям зачисляется в районный бюджет. Ну, вы реально можете себе представить. Я вам назову просто цифру. Это, эти цифры можно посмотреть, открыть сайт, взветь про бюджету бюджета районной администрации, да, 187 миллионов подоходного налога собирает территория Новомосковского района. Если взять 60%, то это 112 миллионов этих денег, которые могли бы быть использованы в этих сегодняшних территориальных громадах, которые находятся на территории Новомосковского района. Но, к сожалению, законодательство таково, и еще раз говорю, что вот как раз именно, на мой взгляд, эта норма является стимулом для объединения стимулом для объединения этих территориальных аромат в одну большую громаду. Эти территориальные громады не получают, в отличие от нас, ставок сумм по экологическому налогу. Этот налог тоже зачисляется полностью в районный бюджет. Ну и делится дальше там на областной бюджет и на державный бюджет. Мы с вами, как городская территория, имеем 25% норматив отчислений от экологического налога. По большому счету, сегодня, на сегодняшний день территориальная объединенная громада сможет устанавливать ставки налога на землю, ставки арендной платы на землю, ставки, на землю, ставки налога на майно, ставки э, единого налога на своей территории и этим самым способствовать развитию. инвестиционного климата, улучшать его, сделать где-то жестче, может быть, условия и так далее. То есть непосредственно на территории будут приниматься эти решения. И я еще раз повторяю, у нас с вами есть опыт такой работы, поэтому мы ими предлагаем присоединиться к нам, имея, скажем, уже не зарубежный и не чужой, а собственный опыт и наработки в этих вопросах, как бы совместно развивать нашу общую территорию. еще один такой момент при объединении громад создается единый орган управления на сегодняшний день на сегодняшний день вы же реально понимаете да что в каждой э, на каждой территории где сегодня функционирует сельская рада есть свой орган управления чтобы вам опять же э, придя, ну, как бы информацию которая касается содержания рад то 35 миллионов в целом по новомосковскому району 35 миллионов 478 тысяч день сегодня идут расходы на утримание органов управления на местах. Вы можем себе представить, да 35 миллионов, 36 миллионов налога на землю и арендной платы на землю мы с вами собираем в год. Вот. То есть ресурсы абсолютно сопоставимые и, конечно же, хотелось бы, чтобы этот ресурс работал непосредственно на территории также хочу сказать вам о том что есть и другие налоги которые в принципе с большей территории можно собрать в большем объеме я говорю о акцизном налоге да вы знаете что 5 процентов мы нам всего-навсего зачисляется в бюджет города областного подчинения в текущем году изменены условия зачисления этого налога от нас ушел как бы алкоголь и акцизный налог с реализацией табачных изделий, соответственно, остался только из-под акцизных товаров с просроченной продажи нефтепродуктов. Заправки есть и на территории города, и на территории района. И это тоже та база, которая нам в последующем сыграет, скажем так, ну, хорошую службу при объединении наших территорий. Ну и кроме того, конечно же, объединенной громаде передаются полномочия по управлению землями за пределами населенных пунктов. Это то, что как бы нас сами в первую очередь тоже касается. И тоже для нас интересно, потому что на самом деле город замкнулся в своих межах. Виктор Николаевич лучше, чем я, об этом сейчас расскажет, какие у нас есть э, ну, видения по этому вопросу. И нам действительно на самом деле сегодня очень жестко в этом вопросе надо идти вперед, понимая, что развиваться особо ну, собственного ресурса или возможностей у нас практически отсутствует в Практически отсутствует. Хочу также сказать, что в процессе объединения любой громады ну, есть какие-то логические границы, да, о которых мы сегодня говорили, да, и время доезда ограничивается, и радиус от центра, практически 30 километрами. На самом деле сегодня в нашем предложении это как бы соблюдается. Здесь в принципе никакого ну, превышение нашего желания да, привлечь ее в нашу территориальную громаду какие-то громады, находящиеся гипердалеко. Нет, мы им предложили, наша инициатива присоединиться к нам, понимая, что, опять же, что мы город областного подчинения. И на сегодняшний день, еще раз говорю, полномочий у нас гораздо выше и больше, чем у другого э, органа местного самоуправления. И вот и с этой целью мы им предложили, посмотрим предложение, захотят, пожалуйста будут работать депутаты от всех территорий, которые будут, войдут уже в территориальную громаду, это тоже обсуждается, мы реально сами понимаем, что есть округа, и есть люди на этих округах, и как бы округ будет зависеть от количества людей, проживающих на этом округе, и однозначно законодательство выборное будет общее для всех, и не такое, ну скажем так, не отдельно взятое для города Новомосковска, оно будет то, которое будет действовать на территории Украины. В исполкоме от этих территорий будут представлены старосты, которые, в общем-то, будут представлять интересы территории, в которых они выбраны, и без согласия старосты, как написано в последних полноважных старосты, они вот буквально появились недавно, не сможет принять решение так, против населения того или другого населенного пункта. Кроме того, в процессе реформы функции районных державных администраций, они по само, сами по себе как бы, ну, исчезнут, потому что ну, не будет необходимости содержать эти органы, а соответственно иметь районный бюджет в таком объеме, в котором он есть, и, соответственно, принимать решение распределения средств, заработанных органами местного самоуправления на территории, такой функции не будет. Я хочу еще две минуты буквально задержать ваше внимание и сказать о том, что уже у нас на территории Днепропетровской области есть опыт созданных территориальных громад, да, и вот я буквально неделю назад была на, на, на в, э, курсах в Киеве, да, и со мной была юбилейная территориальная громада, сейчас она называется Слобожанская территориальная громада, Работает одним из заместителей в этой территориальной громаде, бывший начальник контрольно резонного управления на Московском районе. Я спрашиваю, скажите мне, преимущества какие у вас? Она говорит, ну уже только за этот год у нас, у нас получилось как бы, перевыполнить бюджет 80 миллионов гривен мы на сегодняшний день имеем возможность разместить на депозит для того, чтобы получить дополнительный источник дохода. Ну и э, мне очень как бы симпатичен был пример, который на этих же курсах приводил учитель физкультуры в Тернопольской области, с какого-то района, к стыду не помню, но не важно, можно посмотреть. Он говорит, что э, я работаю 7 лет, работал до этого сельским головой. У меня было 2,00 бюджетного миллиона. Вот сейчас мы объединили 12 все, Бюджет э, стал 60 миллионов гривен. И мы реально понимаем о том, что где нам нужно делать не просто содержать эти помещения не просто содержать учреждения на каждой территории а на самом деле эффективно распределять этот ресурс и понимать что во главе нашей задачи стоит оказание или получение услуг осветянских медицинских административных непосредственно тем населением которое проживает на этой территории ну и невольно напрашивается вывод. И в каждой реформе есть исполнители, есть сторонники, и есть, скажем так, полное невосприятие. Хотелось бы, чтобы мы сами были и сторонниками, и единомышленниками, и думали, что все-таки ну вот, мы с вами все сегодняшние люди. Но среди нас есть и молодые люди, они день будущий. Поэтому давайте будем думать над тем, как будущее создавать уже сегодня. Спасибо.